Ассаламу алейкум, күнүгүз ашкы болсун, дорогие зрители. Окраина города Черкесск, Карачаевский микрорайон юбилейный. Одна из двух точек, откуда стартует наш проект под названием Карачай-Балкарский волкодав Басхан-Пари. Путь на вершину Эльбруса. Кстати, тут и проживает наш главный герой, волкодав Карачая-Балкарской породы Басхан-Пари по прозвищу Басхан. А вот и наш красавец, будущий герой, иншаллах, по прозвищу Басхан. А вот это его владелец, Бекбулатов Султан. Послушно сел и поехали. Хочу увидеть заново края моей мечты. Хочу дышать тарзановым туманом высоты. Глаза твои не карие, глаза твои светлы. Зовут меня в Балкарию, где горы и орлы. Глаза твои не карие, глаза твои светлы. Зовут меня в Балкарию, где горы и орлы. Давай с тобой не ссориться из-за моих причуд. Дотронуться до солнца рукой своей хочу. Глаза твои не карие, глаза твои светлы. Зовут меня в Балкарию, где горы и орлы. Глаза твои не карие, глаза твои светлы. Зовут меня в Балкарию, где горы и орлы. Удачное прибытие. Машалла, песик. Ай, аман кесин, Басхан. Машалла, удачное самочувствие. Балкарские хачины на обед и первая испытательная прогулка на легкую высоту. Ну что, первый день прогулочки проходит удачно, без потерь. Асхат наш путеводитель, само собой, эльбрусец. Малхарец.
Пошел второй день нашего пребывания при Эльбрусе. Состояние самочувствия Басхана превосходное. Высота также 2,350 примерно. Сегодня мы идем на прогулку на высоту примерно 3,350. Посмотрим, что да как. Отдых 5 минут. Тоже с пользой проводить. Понюхай. На высоте чебурец 2500 высота. Собираем. Дальше пойдем. Алана мать попросила, вот ему тоже собираем. И сами тоже будем пить. Вот такая красота на высоте почти 3000 метров. На такой вот высоте нашел себе пристанище наш красавец. Как в старину находили в пещерах. Приют от ветров, холодов и жары. Отдыхать, конечно, хорошо, но надо штурмовать дальше, выше. Очередной день незаметно подошел к концу, а самочувствие Басхана оставляло желать самого наилучшего. Его дыхание, его энергия, его желания были просто на высоте. Идет третий день нашего пребывания в Эльбрусе. Сегодня мы поднимаемся штурмом в высоту 3850. И делаем мы это на вагончике канатной дороги. Хотите верьте, хотите нет. Две вершины, словно два крыла сказочного белого орла. И в тени тех крыльев мы живем, Карачай с Балкарией вдвоем. Кормлены твоею красотой, называем вечною горой, пользуясь обилием
миров. Символ Карачая и Балкарии, властелин кавказских древних гор. А снег в июле месяце для Басхана оказался порой вкусным. Да, Евчик? Ента bir jigitni deb Karachayda qayalasın bandым, bunda qayalana. Ты самим Всевышним нам подарены, греть сердца и радовать наш взор. Покорить тебя Тимур хотел, даже генерал Эммануэль. Но поднялся первым наш Килар Хорс, ловкостью и духом снежный барс. Кто бы не поднялся на тебя, славою не тешил бы себя. Должен я его предупредить, Эльбрус невозможно покорить. Символ Карачая и Балкарии, властелин кавказских древних гор. Ты самим Всевышним нам подарены, греть сердца и радовать наш взор. Символ Карачая и Балкарии, властелин кавказских древних гор. Ты самим Всевышним нам подарены, греть сердца и радовать наш взор. Вот так вот тут у нас 5 июля. Даже переодеть пришлось летнее одеяние, более зимнее, как вы замечаете. Но по поводу Басхана у нас сегодня прогулок не намечается. После обеда мы сюда поднялись. И высота требует привыкания. Пройдет акклиматизация, ночь отдых. И завтра уже начнутся более серьезные прогулочки. Поехали! Вы знаете, который день я уже нахожусь рядом с Басханом. Кормлю его, пою, глажу по голове, по шерсти, по морде. Иногда разговариваю с ним, дурачусь так. Ведь нам предстоит нелегкий путь. Надо, чтобы он максимально ко мне расположился. И я замечаю, что сам начинаю к нему располагаться. То есть, чем дальше, тем больше я осознаю значение выражения «собака – друг человека».
Ну а вот такую красоту с вершин Балкарских гор можно застать, когда чистое звездное небо над головой. К тому же почти полнолуние. Оно было позавчера, но в этот момент мы были ниже. Но видео не так передает. Фото четче, лучше и качественней. Сейчас. Раннее утро, 4-й день. Через час уже рассвет. Решили мы устроить самую экстремальную прогулку для нашего Басхана. Первый опыт, как он себя покажет в ночное время суток, а также на снегу. Эльбрус неприступен и светел, и весь небеса устремлен, посланец далеких столетий, скрывающий тайны времен. Алеют закаты, восходы, гремит камнепад невзначай, и древние братья народы, Балкария и Карачай. Краснели закаты, как раны, белели на гребнях снега, еще наши предки аланы мечом отбивали врага. Недаром в горах говорят, как горы всегда нерушимы, так горест Джигит и гора вовеки неразделимы. И что у горы Егорца единая в жизни душа, стоит он ветрами дыша, задумчиво, гордо и долго. Пусть будет в горах тишина, мы славим людское цветение. Зачем же людское смятение, людская беда и война? Орел бесконечность зовет, и пусть люди жизнь свою множат, и пусть у Эльбруса подножий мой народ бесконечно живет. А вот и первые талые ручейки снегов горы Эльбрус, которые в дальнейшем превращаются в такие огромные реки, как Кубань, Малка, Баксан.
Тебя будто уносят в первобытные времена. Вулканический сплав. Некогда это был жидкий камень. В таком виде он сюда пришел, можно сказать, и застыл на тысячи и тысячи лет. Завершение прогулки. Высота 4400. Асхат считает, что достаточно. Превосходное самочувствие у Басхана. Дыхание великолепное. Посидим, отдохнем минут 15-20 и обратно. На сегодня миссия выполнена. Завтра ждет нас подвиг, и считаем, что он готов. Ночь с 6 на 7 июля. Пошли наши первые шаги к тому, к чему мы готовились, стремились, ожидали. Давай, Басхан, не подведи, дружок. А вон и первые огоньки. Вереницы тянутся к вершине Эльбруса. Это фонарики тех, кто стал раньше нас. Разница единственная в том, что они несут тебя, а мы Басхана. А? Törüzmekti başçıları başları, Sosuruktu bekçileri caşları. Holira, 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 holira. Nartuyadan çıkıp uzak ketkendiler, Köp tavladan köp kolladan ötkendiler. Bara ketip nartsanağa jetkendiler. Olayda tohtarga onu etkendiler. Holira, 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 holira. Nartsanadan atlanı sana kandılar. Karuların küçlerin sığına kandılar. Высота 5100. Опоздали мы с выходом. Выдвинулись бы мы час назад примерно, хотя бы попали бы на такой момент. Видел я это в 2020 году. Представьте себе, идете по боку Эльбруса, идете на возвышение, и перед вами звезды, вы видите их перед вами.
внизу, а сзади начинаются первые лучи солнца. То есть спереди ночь, а сзади день. Allah Allah ya Allah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Allah degen sıylı söz yüreklerden tas bolmaz. An istemey yaşagan can ömürde da olmaz. Jaratıldık adamla hava bıla adamdan. Allah can salgallada joktu sıylı insandan. Asıl şartını saklayık, cahillikке allanmay. Dünyada biz yaşayık, haramzatқа aldanmay. Jutluk bıla zarlıkны koymasak katыбызга. İgilik aşkılıkta çıgarla allыбызга. Allah Allah ya Allah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Oyun salla keligiz, biz düz yolga turayık. Akılını angını da sıylı kökke burayık. Allah buyurmagan iş düzelmezin bileyik. Etken günahыбызны Allah keşdep dileyik. Ol dünyanı kuradı 6 günlü içine. Жұлдызланы да тізді миік көкні түбіне. Тауну түзді суну да сыйындырды буйрукка. Көкба жерда туралла келишип бир жорукка. Allah Allah ya Allah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Kök kükürep tebrese, bulut basıp tavlanı. Cer tebrenip oyulup basa üssün savlanı. Посмотрите на эту черную пирамиду. Знаете, что это? Это тень горы Эльбрус. Да, пройден еще один немалый путь, но самое опасное и тяжелое впереди. Опасная узкая тропинка. Одно нелегкое движение и улетел вниз, ибо каток. Скорее не найдут то, что от тебя осталось, без привлечения. Ежегодно Эльбрус забирает немало жизней. Каждый, кто сюда направляется, делает это осознанно. При всем при этом мы идем все выше и выше, к тому же ведем волкодава. Почему мы это делаем? Зачем рискуем? Ответ прост. Это наша сущность, наш нрав. Это мы. Вот она тропинка, которая огибает вокруг одной вершины. Вот мы ее обогнули. Вот тут такое пространство. Красота, конца края нету. И близимся к седловине. Вон там уже середина горы Эльбрус. А вот она, седловина горы Эльбрус. Это восточная вершина. А это западная.
На этой данной высоте хотел бы перед продолжением штурма горы Эльбрус зафиксировать, огласить список людей, которые приняли участие. Ну, начнем, наверное, с людей, которые более 30 лет назад приняли участие в восстановлении данной породы. Это Доттаев Шамиль, Саркитов Сапар, Чумаев Абдуллах, Карабашев Казим, Тамбиев Дахир, Хубиев Гари, Доттаев Ислам, Карабашев Ибрагим, Байчоров Борис, Гирюгов Борис, Семенов Сослан, Спекторенко Геннадий. Далее организовавший транспорт для доставки данного басхана на данную точку. Это Биджиев Ансар. Сделавший регистрацию и официально паспорт. Это Магулаев Казбек. Водитель Ратракта Катиев Куанч, владелица заведения, в котором мы проживали последние дни, Узденова Зуля, предоставивший камеру, благодаря которому вы являетесь зрителями данного зрелищного фильма, Токов Радмир. И, конечно же, список тех ребят, которые предложили, безусловно, руку помощи, благодаря которым произошло данное мероприятие. Это Шаханов Кылыч, Долаев Айса, Байкулов Эмир, Урусов Рамазан, Гатаев Эдик, Байчоров Мурат, Батчаев Сейпул, Французов Нахар, Эгизов Махар. Огромная благодарность от нас, от всех. А мы тем временем идем дальше. Штурмуем восточную вершину горы Эльбрус. Тот символ, что объединяет нас. Он как тамада, за столом весь Северный Кавказ. Братские народы, балкарцы, карачаевцы. Эльбрус наш дом, мы этим отличаемся. Если хотите, называйте нас просто Джаш. Здесь бы шла пощерген, это не манная каша. Уберите колбасы, сохта в тюрьме. Здесь рулят Тайма и Берекле. Это не блины и не оладьи, это хычины. Это не квас, это айран, мы так приучены. За нашими столами, машалла, есть берекет. Есть уважение к старшим, а к спирту нет. А вот там красуется гора Бештау. Эльбрус, тот символ, что объединяет нас. Он как тамада, за столом весь Северный Кавказ. Братские народы, балкарцы, карачаевцы. Эльбрус наш дом, мы этим отличаемся. Эльбрус, тот символ, что объединяет нас. Он как тамада, за столом весь Северный Кавказ. Братские народы, балкарцы, Саркитов, Ахсан Сари, ну вы смотрите, машаллах, Аллах, настоящий характер. Настоящий чигит. Давай. Сделали. Давай. Ассаламу алейкум, доброго всем времени суток, друзья, товарищи. Вот наступил тот день, впервые за всю мировую историю. Это прекрасный красавец, друг человека, на самой вершине Европы и России, высшая точка. Ее, можно сказать, в разных частях мира, ну, братские, похожие по языку, по крови народы, называют каждый по-своему. Но выглядит он одинаково. В Туркменистане, например, Алабай, в Узбекистане Бурибасар, в Азербайджане Гурт-Басар, в Казахстане Төбет, в Кыргызстане Дөбет, в Турции Кангал, а здесь местные карача-балкарцы
тюрки Кавказа ее называют Бацхан Пари. И вот сегодня, 7 числа 7 месяца 2023 года, этот красавец, друг человека, на самой высокой точке Европы и России. Это мировое событие. Да, знаете, пускай будет соревнование только в спортивных целях. Спасибо.